Очень новый юный инспектора дорожного движения. Это нам поверке достоин уважения. Лучший за Ой, это... О, это же моя любимая, сейчас! Музыку пожалуйста! Никита, ты что? Ой, точно я забыл, идешь в два дня <звы> Говорю. А про ПДД, правила дорожного ничего не понимаю. Шеф, ну что? Ничего. Шеф, ну что? Ничего. Шеф, ну что? Ничего. А как же теперь пешеходы? А как же теперь пешеходы? А, что, зебра пропал? Аналогично. А как же теперь пешеходы без зебры проходить будут? Коллега, шифруемся. Если включается горячий голос, то все продолжается несчастным случаем. Но любители турбомоды от петлых мошенников догоняют блестящие ночные снайперы и моральный кодекс. Понятно? Понятно, шеф. часа придется потерпеть. На асфальте есть разметка, ее зебры зовут. Если рядом нету светофора, переходишь на дорогу только тут. Это что значит? Зебру переехать, там и дорога переходит. Если кто-то вдруг тебе сигналит, быстро ты с дороги уходи, потому что если бампер поцелует, ждет тебя больница впереди. А бамперы что, заразные?